Хотите избавиться от кашля, почистить свои легкие, бронхи, поддержать иммунитет? А в этом-то есть выход. Очень хороший рецепт. Сейчас я вам ее расскажу. Что нам для этого понадобится? Один средний лучок, красный только. Режем на небольшие кусочки. Далее половина среднего лимона. Лимон тоже режем на небольшие кусочки в дольки. 4 зубчика чеснока. 1 палочку корицы и где-то 2 сантиметра свежего имбиря. Имбирь тоже режем на кружочки, долики, пластинки. И закидываем в емкость. Емкость какая? Или стеклянная, или же эмалированная. Ни в коем случае нельзя алюминиевую или железную кастрюльку. И заливаем 2 литрами воды. Отправляем на огонь. Доводим до кипения и кипятим ровно 10 минут на медленном огне. Процеживаем и даем, чтобы она остыла, где-то, чтобы она была тепленькая. Как принимать? Утром натощак 1 кружечку 200 мл и вечером до сна еще 1 кружечку 200 мл. Выпивать надо в теплом виде. День 2 раза. Обязательно рекомендую пить в теплом виде, чтобы смягчить сухой кашель и разжижать вязкую мокроту и укрепить иммунитет. Никакие сиропы, никакие таблетки из аптеки не помогут, как народная медицина. Этот отвар полностью вас избавит от кашля и почистить ваши легкие и бронхи. Курс лечения: готовьте свежий отвар, употребляйте, пока ваша кашля не пройдет. Побочных действий она не дает, наоборот, поддерживает, укрепляет иммунитет. Будьте здоровы, берегите себя.